Russian documentary subtitled. У прозрачного ручья во дворе с резными воротами стоял маленький старый дом. Стоял так долго, что, кажется, был он старше самого ручья, старше самих ворот, старше яблонь в саду и старше каждого дерева, что росли позади дома. Подлесный утямыш — так называли люди то сказочное место. Хотя, на первый взгляд, никаких людей там и не было. Ведь ночью люди спят. Ночь — время духов. «Кто ты?» — спрашивает маленький Утын. «Я дух гостеприимного дома, Табына Ясе», — отвечает хозяйка. «А кто я?» «Ты мог бы стать превосходным поленом для растопки», — смеясь, отвечает хозяйка. «И если сейчас же не отпрыгнешь подальше от печки, то сгоришь тут же». Маленький Утын делает пару неуверенных шагов, потом еще и еще. «Ночь длинная, путь не близкий. Возьми моих пирогов на дорожку», — провожает его хозяйка. «Кто ты?» — еле шепчет от страха маленький Утын. «Я дух неба, Кук Иясе», — отвечает она приветливо. «А кто я?» Дух неба только пожимает плечами и хитро улыбается. «Ты мог бы стать одной из тех простых деревяшек, что лежат в лесу под моим небом. Ночь длинная, путь не близкий. Возьми пару звездочек, чтобы освещали тебе дорогу». При свете тусклых звезд маленький Утын бредет в сторону улицы. «Кто ты?» — спрашивает маленький Утын. «Покинувшие свои дома пусть знают. Зимой и летом, днем и ночью, утром и вечером, в холод и в жару, под дождем и снегом, хозяев ждет дух ворот, Капка Иясе», — отвечает ему незнакомец. «А кто тогда я?» — задает наш герой свой обычный вопрос. Он готов расплакаться, так хочется ему стать хоть кем-нибудь в этом подлунном мире. «Ты мог бы стать резным украшением на моих воротах, да больно кривой и нескладный. Ночь длинная, путь не близкий. Возьми с собой немного тепла этого дома и возвращайся, когда придет время». Не успел маленький Утын моргнуть, как очутился за воротами. На большом сером камне при свете полной луны сидел белобородый старец и, опершись на палку, глядел вдаль. «Кто ты?» — спрашивает его маленький Утын. «Кто-то кого-то во все времена должен оберегать. Кто-то должен поднять высокие камни, чтобы под них зашел воздух», — отвечает старик и стучит своей палкой по камню. «Кто-то должен беречь сон жителей этой улицы», и указывает на фигуру, что чинно прохаживается вдоль улицы с колотушкой в руке. «Кто-то кого-то должен разбудить и даже кричать, чтобы пробудить остальных». «А что могу сделать для вас я?» — кричит маленький Утын. «Я дух камней, Ташлар Иясе. Вон там хранитель улицы, Урам Иясе», — продолжает старик. «А ты мог бы стать славной рукояткой для моей трости. Ты мог бы стать деталью его уличной колотушки. Путь твой не близкий, а ночь скоро закончится. Возьми себе немного силы и мудрости этого камня. Возьми свежего воздуха нашей улицы. Иди вперед и не оглядывайся». Всю ночь бродил наш герой по деревне. Посидел на пригорке вместе с хозяйкой ручья, Чишме Иясе, и получил от нее в подарок родниковую чистоту. Постоял в тишине рядом с хозяйкой поля, Кыр Иясе, и обрел свободу. Перекинулся парой слов с хозяином земли,
Жиль Ясе. И никто не смог сказать наверняка, кто он такой и что ему делать. «Иди домой», — посоветовал ему хозяин земли, самый большой и мудрый из всех духов. «Где бы ты ни был, как бы ни меняла тебя жизнь, что бы ни давали тебе встречные люди, не забывай о своих корнях». Маленький Утын вернулся в старый дом у ручья с первыми лучами солнца. Приветливо кивнул старушке Бичуре, что живет в бане. Помахал Амбар Ясе, хранителю амбара. Крепко обнялся с Эй Ясе, домовым из чулана. Взглянул через окошко на Бишеки Ясе, хозяйку колыбели, и уснул на крылечке. Ох, и беспокойный ты, малыш. Который вечер оставляю тебя сушиться у окна, которую ночь ты от меня убегаешь. Ты тоже дух и оберег? Спрашивает маленький Утын. Я художник. Ну и хозяин оберегов, конечно. Иялэр Ясе, отвечает ему незнакомец. Более 10 лет я писал оберегов, духов-хранителей, хозяев, которые живут только по ночам, после заката солнца и до утренней зари. Все эти годы и жил их расписанием. Ночь и луна стали постоянными спутниками почти всех моих произведений. Получилось ли? А мне хотелось, чтобы мои ночи были светлыми, как обереги. Духи мои созерцательны и наделены только положительными качествами. Они не обладают властью наказания. Оберегов нет в природе, но они в душе человека. А кто же тогда я? Хочет спросить маленький Утын, но вдруг замолкает. В руках художника он чувствует себя мягким, как домашний пирог, легким, как воздух, и сильным, как камень. Он хранитель истории, он часть полотна, он один из тысячи жителей подлунного мира. Рассеяна по земле, развеяна по ветру наша культура. Надо ее собирать, восстанавливать. Нужны хозяева, целители, хранители духовных богатств, собиратели, знатоки и мудрецы, соединяющие оторвавшиеся страницы книги нашей истории. Russian documentary subtitled